5 признаков того, что у вас есть аллергия. Частый приступообразный кашель, при котором нет мокроты, слезотечение, заложенность носа, высыпание на коже, которые могут сопровождаться зудом, и отек слизистых. Если вы выявили у себя хотя бы 2 или 3 таких признака, первое, что нужно сделать, записаться на прием к аллергологу. Вы можете обратиться ко мне даже на онлайн-консультацию. Мы попробуем с вами разобраться в этой причине. Я назначу, возможно, какие-то лабораторные исследования, и мы разработаем с вами план действий.